Благослови после матча, вы комментарий, Дариуш Лавреновича. На циничного газетца сезону Дариуш, до слов. Ну что, хочу всех поздравить болельщиков, клуб, всех, кто был причастен к этой победе, всех хочу поздравить. Конечно, сезон не был из самых легких, но я думаю, что мы показывали действительно хороший, хороший баскетбол, качественный, и, и мы заслуженно стали чемпионами. они будут до Дарьюша? Дарьюш, вы остаетесь в Киеве на следующий сезон? Да, я... Ой, не знаю, не знаю, действительно, это... Ну, я хотела, бы хотела, хотел, бы, хотела, хотел бы остаться, но не это... Взираем, не что происходит. Конечно. Вас не что-то что происходит. Да. Мы Пока что, рады, если что в таком состоянии все происходит. все происходит, я бы, конечно, хотел бы остаться. Но посмотрим Видимо, вас любили все. Спасибо, Спасибо большое. Я вас тоже. Надеюсь, жена Мы за Кшиштофом следим, как он там играет да, за Валенсию, и мы все это тоже смотрим. Классно играет. Он еще лучше меня играет. Давай это выпуска там ударишь, а еще не мое питания больше. питание. Что может вам помешать? Помешать вашему желанию остаться в Киеве. Ну. Конечно, помешать мне может ситуация в стране, во-первых. Конечно. И много зависит от клуба. Как, какие будут цели, какая будет команда, как, э, чего захочет клуб достичь, какая будет э, скомплектованность, какие игроки. Конечно, э, это все, все будет зависеть. Он а мне Конечно, от тренера тоже, потому что, во-первых, это от тренера э, было желание меня позвать в этот клуб. и... Поэтому я очень благодарен за, за его доверие, за его всю работу. Поэтому это немажный, немалый фактор, который может повлиять И мы ему тоже благодарны. Пускай его, его уходит. Все, спасибо, удачи. Украины. Поверьте, игра шла, а, как я ожидал, как и говорил своим помощникам, что будет нервная. Не могу сказать, что был качественный баскетбол с самого начала исполнения его команды. В прямом смысле бились, только мы бились так, если можно выразиться, белыми перчатками. У нас даже по окончании второй четверти не было четырех фалов, если не ошибаюсь, там команды было семь. Да? Южный забивал все только из-под кольца. И забивал такие, где наши там, неосторожности. Но это только, ну скажем так, с напряжением игры могу только как, оправдать. А, как будто казалось классно, провели последние три минуты, первой четверти, надо было бы успокоиться и делать то, что мы лучше всего умеем, играть умный баскетбол. Но наоборот, мы поплыли, или расслабились, или уже почувствовали вот вкус этого шампанского уже, и, и просто все перевернулось наоборот, Южный почувствовал свою игру, и эти три игрока, Фрейманис, Шулер и Трэвис, они делали сами, что хотели. Да, по, просто в прямом смысле, по нашей глупости. Да, и, и, потом хорошо, что у нас в какой-то момент нашелся игрок, как я хотел сказать, Саммерс, который несколько своими неординарными движениями, действиями нападения, Командная защита, где-то отработала защиты, и самое главное было терпение. Где-то переломили, да, если не ошибаюсь, мы потом просто вышли вперед, там где-то 6 минут до конца. И потом же начались нормальные финальные игры, качели, да, кто есть кто. Как вы знаете, Южный считался фаворитом, полностью обоснованно фаворитом этой серии, потому что они очень ровный сезон прошли, очень скажем так, неприятная команда, потому что там есть команда, 10 игроков, которые дают результат. Посмотрите статистику. Мы, я сейчас, наверное, цитирую слова своего доктора, нашего доктора команды, который сказал, что в его жизни, жизнь, он всю жизнь работает доктором. Не было такой ситуации, когда вся команда работает на уколах. Поверьте, мы не тренировались, уже не помню, когда у нас была тренировка. У нас в случае тренировка была сейчас отдых. Да, все это время. Делали всякие там со стороны выглядело хуй, ерунду, э, со стороны там, медитации, мотивации, там, всякие клипы, э, со стороны, да, потому что главное было разгрузить, и все, и ребята большие, большие мальчики, они знают, для чего они здесь, что они делают на поле, для чего они играют, да, и просто надо было разгрузить, э, если учесть, что Артур перед финальной сырой провел две тренировки, Минар ни одной, это, это, это два, два ключевых игрока. А, Южный наоборот подошел вот, полной боевой готовности. Все игроки, все 10-11 бойцов готовые, злые, извините, выражение, противные для нас. Да, и... Так я ожидал, все игры были очко, очко, где-то моменты все решали какие-то нюансы. Где-то, как я, ну, я сейчас уже могу говорить, халява в нашу сторону, удачи их сторону. А, я даже рад. Сейчас я могу сказать, я после игры Южной, когда мы проиграли говорю, с последним броском, и тут, там были ненужные помощи, и, и все равно были игры, ненужные помощи, подбор проигрывали. И то, что Южный выиграл ту игру, для нас, я, я считаю, было бы лучше. Потому что я не знаю, как складывалась бы третья игра, потому что мы уже, я не хочу ни в коем случае говорить, что мы были уже на чемоданах. Да, ребята понимают, да, как я говорил, для чего они здесь. Но ну, ну, все-таки сумели выстоять. Вы же сами видели сегодня, как мы играли третью четверть. Ну, как мы, ну, опытные игроки делали действия, которые могут понять, ну, я могу понимать, если это делают молодые бойцы, 25-летние, условно, которым нет опыта финала. У нас все опытные наоборот, фигнёй страдали момент, да? И тем более, я говорю, приятное, как вы знаете, есть такая пословица, надо добить чемпионство, а труднее его защищать. Мы это сделали, это самое главное. В прошлом году было невероятно трудно, мы далеко не были фаворитами. В этом году мы были одни из фаворитов на Южный молодцы, там Южный, там да, можно сказать, что вы видели, как работает клуб за выдержку, им спасибо за выносливость, они дали нам настоящий бой, и просто в конце, я говорю, нюансы, может быть, какая-то маленькая халява в нашу сторону, где-то какие-то действия, отдельные свершили совершили эти вот, эти игры, которые мы выиграли три в нашу Что это неужели как церковь сейчас заговорился за вас? Будь ласка, но вы? хотелось бы узнать, вы все-таки остаетесь еще на этом? Вы все не правы. Я даже не стараюсь сейчас умничать, что будет. Я, наверное, повторюсь словами сейчас дальше. Сейчас, извините, совершенно маловажно, где я буду работать. Я кайф от Киева, кайф от Будебенника, кайф от нашего босса. Мне нравится его подход к делам. Ну, не всегда нам нравится. Я не вижу ни одной большой причины, я повторяю, большой скоб, как бы большой причины, чтобы здесь не остаться. И, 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 мне нравится Украина, мне нравится Киев. Благодарю. Эти, эти слова оставьте для политиков да, вы это начинали и, сезон и, совсем и новой командой совсем не та команда, которая была в прошлом а, это, я говорю, тем не менее эта, эта победа такая очень сладкая сейчас я могу сказать, я еще не отошел далеко не отошел, хоть и покурил цигару уже и выпил шампанского а, я, у нас были весь сезон, как вы видели, проблемы, условные проблемы, то один, то второй то третий, то четвертого нету но мы как-то все время были в игре плюс а, дебютный сезон команды Евролиги. А, мне некоторые это провальные, но я так не считаю. Ну, не считаю. Я знаю, какие средства раскручиваются там на Евролиге, да, и какие наши возможности. Но наш босс делает все, что мы были там, что мы боролись. И я не знаю, как закончился сезон Евролиги, если мы выиграли по первую игру с вами Бача. Я мы контролировали 33 минуты игру. И потом просто, сейчас могу сказать, испугались, что мы можем выиграть. Но так бывает, потому что Этому уровне играет опыт. И посмотрите, сколько команд, командах есть молодых игроков. 25-26 это не считается, это не молодые. Это еще сосунки, извините за выражение. Есть намного старше, но много опытнее игроки. И этот сезон был очень сложный. Не варианты по разным причинам. травматизму, по всем этому. Но мы выставили. Еще можно два И... вопроса? Вы как тренер М можете сказать о Госте? Какая у него? Что-то может из него получиться как тренер? Максимум. <laughs> Еще раз говорю, повторю, наверное, скажу, что такое глупость, опять все зависит от игрока. Не надо смотреть на команду, не надо смотреть на тренеров. Я понимаю, что тренера самые большие лохи, которые самых лучших игроков не выпускают на поле. Костя я говорил, я его знаю два с половиной года, каждый день, как я его встречаю, говорю, что у нее есть офигенный потенциал. Да. Офигенный. Много есть в Европе, я знаю много. Сейчас по статусу игроков, которые играют типа выше уровня команда, но они умеют в три раза меньше, чем Костя. Все зависит от него, от его работоспособности, желаний и самое главное, не искать оправданий. Костя классный парень, я вижу, как он изменился за этот год, когда его ссылку отослали, да, и, я думаю, хорошую сторону, я думаю, хорошую сторону, да, и я уверен все еще, что Костя будет классным игроком. Еще один вопрос по отдельному игроку, уже игроку в команде соперников, да? А после да. всего, что вы сказали о Пенсе, что он с вами сделал и все остальное, вы возьмете его сборную Латвии? Ну, он, да, я с сборной буду работать пятый год. Трейман из этих пять лет роста на моих глазах, как и стрелник, как игрок, как человек. И нет ни одной причины, и даже не было перед этой серией, чтобы его там не было, кандидата к сборной. Во-первых, все есть кандидаты. То, что сейчас, наверное, можно говорить, может быть, сегодня по-другому, но Фрейморис, я так считаю, что нашел себя как игрока новом уровне. Если бы не он, предыдущий игрок, сегодня еще так. Он делал противно хорошо для себя и очень противно для нас, все очень хорошо. Но он, я считаю, провел лучшую серию, и не говорю сезон. Я знаю, как он играет. Да? Он летом против Телотовича забил 26 очков, Телотович играет в NBA сейчас в плей офф да, и он уничтожил его 26 очков. Главное, чтобы, главное для меня, для игроков, это стабильность. Чтобы игрок не ссорился с собой, просто играл. Делал то, что лучше всего умеет. Наслаждался баскетболом. Спасибо, ребята.